За убийство с 22 июля 20, в четвертом году с лагера командир э, 3 штурмовой и агитировали, э, воевать. Рассказывали много чего. Я был там, ну, на лагере, они приезжали, они говорили. По братымству все, все будет хорошо, отношения, все будет нормально. Я, ну, как бы, ну, люди верят, а приехали сюда, никакого не побратимства, э, совсем другое отношение, как они обещали, будет хорошее отношение. Я еще побыл э, где-то месяц в доме, а потом начали ходить на оппозицию. Ну, бывало такое, раз в два, в три дня ели. Дощевую воду, если был снег, снег. Мы терпели, если не было ничего. Возле позиции может 2-3 валяться трупа. На одной позиции. Возле позиции. Я распровинился. Меня отправили, когда еще ходили по 5 дней, меня отправили на месяц с лопатой, без автомата. Ну, такое было. Ну, собирают деньги постоянно, каждый месяц. Как бы на общак. В общем, 23-25 тысяч гривен в месяц с одного человека. У нас были те, кто не хотели воевать. И достаточно много людей. Тех, что с моей роты, со второй, я мало знаю которых еще живые. Осталось, ну, я не знаю, может, десяток. Я зашел на позицию 29 декабря, до сегодняшнего, до позавчера. Стоял на позиции и э, слышал голос. Я, я выхожу с, с позиции, вижу, стоит человек 5-7. Русских. И вот и я сдался, потому что я понимаю, что это, ну, сидеть дальше, ну, смысла нет. А так буду живой. На те позиции, там, где я был и в эту систему, э, к этим командирам, и я не хочу. Если сейчас э, меня вернут, меня опять засунут в этот пиздак, и я буду мерзнуть, мокрый весь, э, чтобы не шли в нашу армию воевать.